Сейчас как много людей, видите, и концерт принесется на позже, да? Во. А сейчас, товарищи, у каждого есть э, пригласительные талончики. Подходят к двум, двум столам. Есть там сотрудники, которые будут ваши досвечания, которые будут, так сказать, э, проводить этот процесс, выдавать эти подарунки, и потом люди могут, так сказать, уже кто выходить, в пол, кто можно и на улицу, да? И, да. Чтобы было, так культурно все аккуратненько все. И что я вам хочу сказать, что э, вот это э, все, что делает Александр Федорович Губовой, ясно понятно, что это плохо Юрий Тимошенко. Ну, вам все это все понятно, не будем мы об этом говорить, но... И в дальнейшем Александр Федорович, находясь в блоке Юлии Тимошенко, будет так сказать, как он пообещал, поддерживать социального малого сообщества, и пенсионеров и так далее. Все, товарищи, сейчас, пожалуйста, только давайте так, без особых... Чтобы было у нас все порядок, порядок был, чтобы не было столпотворений, чтобы было все аккуратненько. Почему? Потому что у нас тут находятся в основном пожилые люди. И не дай Бог, чтобы никаких не было у нас так сказать, драматизма, чтобы не было. Вот что я хочу сказать. Не надо расписываться, просто записывают вашу фамилию и все. То есть сдаете, сдаете, сдаете приглашение. Приглашение, да. И не надо расписываться.